السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Бисмиллахир-рахманир-рахим. И когда спрашивают тебя слуги мои обо мне, то воистину я близок. Я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне. Пусть же будут они послушны мне и пусть уверуют в меня, чтобы получили они наставление. Всевышний Аллах, поместив этот аят между аятом, содержащим повеление соблюдать пост, и аятами, которые содержат в себе условия и правила Рамазана, обратил наше внимание к тому, что принятие мольбы и месяц Рамазан имеют между собой особую связь. Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, объяснил эту связь следующим образом. Так же, как пост является способом изучения богобоязненности, так же он является и средством обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. Месяц Рамазан не может стать особенным для принятия мольбы до тех пор, пока мы не старались изучить богобоязненность и прожить свою жизнь в соответствии с богобоязненностью и обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. И когда это будет достигнуто, тогда наша связь с Аллахом, установленная в месяц Рамазан, не будет ограничена только месяцем Рамазан, а более того, она произведет в нас вечные изменения. Всевышний Аллах также изрек в этом аяте «Я близок». Святой пророк, мир и благословение Аллаху да пребывает с ним, сказал, что в месяц Рамазан сатана бывает закован в цепи, и Всевышний Аллах приближается до расстояния ближайшего неба.
Но для кого он приближается? Только для тех, которые ощущают приближение Всевышнего Аллаха или желают этого. И ради этого они слушают Всевышнего Аллаха, то есть они стараются поступать согласно повелению Аллаха, пусть же будут они послушны мне. И они пытаются узнать больше о повелениях Всевышнего Аллаха и говорят «лаббейк», слушаем и повинуемся для их выполнения. И они убежденно веруют в то, что Всевышний Аллах всевластный. И они веруют в то, что если мы, следуя Его повелению, будучи искренними, будем что-то просить у Него, то Он будет отвечать на наши мольбы. Так что нет никакого сомнения в том, что Всевышний Аллах в ответ на вопрос своих слуг отвечает: «Я близок, я слышу мольбы своих слуг, я особенно близко приблизился к вам в этот месяц, поэтому взывайте ко мне. Но для того, чтобы ваши мольбы были приняты, вам необходимо выполнять те условия, которые состоят в послушании мне и выполнении моих повелений, и совершенно убежденно веровать в мое всевластие». Так что те люди, которые утверждают, что они молятся, их мольбы не принимаются, должны подумать, анализировали ли они когда-нибудь, до какой степени они выполняют повеления Всевышнего Бога. И если мы не следуем Его повелениям и наша вера в Него формальна, то в этом случае наше утверждение о том, что мы призываем Всевышнего Аллаха, но Он не слышит наши мольбы, является неверным. Хазрат обетованный Мессия мир ему, рассказав об условиях принятия мольбы, изрекает: во-первых, Всевышний Аллах сообщил о том, что люди должны создать в себе состояние богобоязненности и страха пред Богом, чтобы я слышал их голос. Хазур поясняет, они должны создать в себе богобоязненность и должны испытывать страх пред Богом, и тогда Всевышний Аллах услышит их голос. Во-вторых, он изрекает, чтобы они уверовали в меня. Какой должна быть вера? Это должна быть вера в то, что Бог существует, и Он обладает всей полнотой власти и могуществом. Человек либо испытывал личный опыт ощущения существования Бога и того, что Он обладает всеми силами и могуществом, либо он не имел такого опыта. Он должен обладать верой в то, что Всевышний Бог существует, и Он властитель всех сил. То есть он должен обладать верой сокровенной. Хазур поясняет, и когда это будет достигнуто, то тогда он получит такое глубокое знание о Боге, посредством которого он получит личный опыт ощущения существования Бога и о том, что Он властитель всех сил и что Его молитвы принимаются. То есть вначале человек должен укрепить свою веру, и затем Всевышний Аллах сделает шаг к нему навстречу и предоставит ему доказательства своего существования. Хазрат обетованный Мессия мир ему в разных местах своих писаний очень подробно рассказал об условиях принятия мольбы и философии мольбы. Сейчас я представлю вашему вниманию несколько цитат из писаний обетованного Мессии мир ему, благодаря чему, глубже поняв эту тему, мы сможем сделать эти знания способом приближения к Аллаху
и сможем обрести более глубокое понимание Бога. И сможем быть причисленными к числу истинно наставленных людей, и также сможем обрести истинное наставление Рамазана. Некоторые люди считают, что какие бы мольбы они ни возносили, все они будут приняты. Я уже дал короткое разъяснение того, что для принятия мольбы Всевышний Аллах установил некоторые условия, которые необходимо выполнять. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, еще больше разъясняя эту тему, рассказал о том, какие существуют правила принятия мольбы, и о том, что иногда мольбы некоторых людей, несмотря на то, что они выполняют все условия, не принимаются так, как они хотят. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: правило принятия мольбы заключается в том, что Всевышний Аллах в отношении принятия мольбы не является подчиненным нашей обеспокоенности и желаниям. Посмотрите, насколько дороги бывают дети своим матерям. Они желают, чтобы их не коснулась никакого рода боль. Но если дети по причине собственной глупости с плачем настойчиво просят дать им острый нож или позволит им коснуться горящего пламени огня, то разве мать, несмотря на свою самозабвенную любовь и сострадание, согласится когда-либо с тем, чтобы ее ребенок обжег свою руку, коснувшись горящего пламени огня, или порезал свою руку об острое лезвие ножа? Нет, ни одна мать никогда так не сделает. С помощью этого примера можно понять правила принятия мольбы. Я сам имею личный опыт того, что когда в мольбе присутствует что-то, способное причинить вред, то такая мольба никогда не принимается. То, что наши знания не являются основанными на твердой убежденности и не являются абсолютно верными, прекрасно понятно. Мы с радостью совершаем очень много дел, считая их благословенными, и в соответствии со своим пониманием мы считаем их результаты очень благословенными. Однако в итоге они покидают нас в виде страданий и бед, то есть нельзя согласиться с тем, что все человеческие желания являются правильными, поскольку человеку свойственно ошибаться и забывать. Поэтому так должно быть и бывает, что некоторые желания являются причиняющими вред. И если Всевышний Аллах согласится с ними, то это явно будет противоречить его статусу обладателя милосердия. Хазур поясняет, то есть иногда человек считает, что должно быть именно так, как он хочет, но иногда желание человека является приносящим ему урон. Если бы Всевышний Аллах согласился с его желанием, то это вступило бы в противоречие со статусом Аллаха, обладатель милосердия, поскольку Всевышний Аллах желает оказать своему слуге, взывающего к нему с мольбой, только милосердие. Если он будет принимать каждое его желание, даже если оно будет причинять ему вред, то в этом случае это будет противоречить его статусу обладатель милосердия. Обетованный Мессией мир ему продолжает. Истинным и подтвержденным фактом является то, что Всевышний Аллах слышит мольбы своих слуг, и Он дарует им честь принятия их молитв. Но Он не принимает все хорошее и все плохое, потому что человек по причине страсти своей души молится, не видя исхода и конечного результата. Но Всевышний Аллах, который является истинно желающим добра и прекрасно знающим результат,
понимая, какой вред и плохие последствия могут быть для взывающего с мольбой, в случае принятия его мольбы отвергает ее. Хазур поясняет, человек не видит своего исхода, но Всевышний Аллах, желающий добра и блага своему слуге, прекрасно знает его исход. И он уже видит, каким он будет, и какие потери и убытки его могут постигнуть. И зная о возможных плохих последствиях его мольбы, он отвергает ее, потому что Всевышний Аллах видит добро для своего слуги в том, чтобы отвергнуть его мольбу. Обетованный Мессия мир ему продолжает. И это отвержение мольбы и является для него принятием его мольбы. Хазур поясняет, когда такая мольба отвергается Всевышним Аллахом и не принимается, то это является свидетельством принятия мольбы Всевышним Аллахом, потому что Всевышний Аллах знал, что ее принятие не принесет пользы для этого человека. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Так что Всевышний Аллах принимает такие мольбы, в результате принятия которых человек остается защищенным от бедствий и ударов. Но мольбы, принятие которых может причинить вред, принимается в виде их отвержения. Хазур поясняет, то есть некоторые мольбы, содержащие в себе пользу, принимаются в соответствии с тем, о чем молил человек. А те мольбы, в случае принятия которых человеку может быть причинен вред, он не принимает и отвергает. И это и является его принятием мольбы. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Я неоднократно получал следующее откровение. Я принимаю каждую твою мольбу. Другими словами, можно сказать, что каждая мольба, которая на самом деле является полезной и приносящей благо, будет принята. Хазур поясняет, то есть не всякая мольба будет принята, а будет принята только та мольба, которая является полезной и приносящей благо. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Так что Всевышний Аллах одни мольбы, даже своих святых и пророков, принимает, а другие не принимает. Он не принимает их из-за того, что он знает, что они не являются приносящими пользу, их последствия могут быть страшными, поскольку Всевышний Аллах является знающим сокровенное и знающим лучше всех. Затем, разъясняя то, что для принятия мольбы необходимо посмотреть на свои поступки и свою веру, обетованный Мессия мир ему изрекает. Истиной является то, что тот человек, который только молится, но не предпринимает никаких практических действий, в действительности не молится, а только испытывает Бога. Хазур поясняет, это означает, что практические действия тоже необходимы. А если нет практических действий, а только возносятся мольбы, то это означает, что вы испытываете Всевышнего Аллаха. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Поэтому до вознесения мольбы необходимо приложить все свои силы. В этом и заключается смысл этой мольбы. «Яка на абду, ва яка настаин». Тебе одному мы поклоняемся, и к тебе одному взываем о помощи. Сначала необходимо, чтобы человек посмотрел на свою веру и поступки, потому что обычаем Всевышнего Бога является то, что исправление происходит благодаря различным средствам. Он создает какое-либо средство, которое становится причиной исправления. В этом месте должны поразмышлять те люди, которые утверждают, если мольба вознесена, то какая необходимость в каких-то других средствах? Эти невежественные люди должны понять, что сама мольба является скрытым средством, которое создает другие средства. Хазур поясняет, то есть мольба сама по себе является средством. И когда мольба бывает принята, она создает другие средства.
Например, когда какой-то человек нуждается в деньгах или в помощи кого-то, то Всевышний Аллах предоставляет ему это каким-то образом и создает для него облегчение. Но ничто не спускается прямо с неба. То есть, если кто-то нуждается в деньгах, то деньги не спускаются прямо с неба. Более того, это происходит благодаря тому средству, которое Всевышний Аллах создает благодаря мольбе. Обетованный Мессия мир ему продолжает. И это ясным образом разъясняет то, что слова «Яка на абуду», «Тебе одному мы поклоняемся», стоят перед словами «Яка настаин», «К Тебе одному взываем о помощи», являющимися словами мольбы. Одним словом, мы видим этот обычай Аллаха принятия мольбы посредством того, что Он создает для этого средства. Посмотрите, для утоления жажды Он предоставляет воду и для утоления голода – пищу. Но это происходит благодаря созданным им средствам, так что эта череда средств продолжается, и средства обязательно создаются, поскольку Всевышний Бог обладает такими двумя именами, как Всемогущий, Мудрый, то имя Всемогущий означает, что Он способен совершить любое дело, а имя Мудрый означает, что Он по своей мудрости делает каждое дело соответствующим наиболее подходящим для него времени и месту. Посмотрите, Он вложил в растительный и неорганический мир разного рода свойства. Например, турбат – это такое растение, корень которого обладает слабительными свойствами. Употребление только 1-2 грамм его поможет избавиться от запора. Таким же свойствами обладает и вьюнок. Всевышний Аллах способен излечить человека от запора безо всяких средств или утолить жажду без воды. Но было необходимо одарить нас знанием о чудесах природы, потому что чем больше человек узнает о чудесах природы, тем больше, познавая атрибуты Всевышнего Аллаха, он становится способен обрести приближение к Нему. Все эти вещи создал Всевышний Аллах, поэтому Ему было необходимо осведомить нас об их свойствах и сущности, потому что они тоже являются творениями Аллаха. И таким образом, знание об этих вещах, созданных Богом, увеличивается. Чем больше расширяется знание человека об этих вещах, тем больше он узнает о качествах Всевышнего Аллаха, и он становится способен понять их истинную суть. Это является обязанностью верующего человека. Атеист придает очень большое значение своим знаниям. Но верующий, благодаря увеличению знаний, становится больше знающим об атрибутах Аллаха и его силах и способностях. Затем, разъясняя философию мольбы, обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: «Посмотрите, когда ребенок ради получения молока проявляет беспокойство, плачет и кричит, то в груди его матери очень быстро появляется молоко. Хотя ребенок даже не знает, что такое мольба, в чем причина того, что его крики притягивают молоко. Это дело является таким, что каждый человек имеет в этом опыт. Иногда очевидно, что матери не ощущают молока в своей груди, и часто его там не бывает. Но как только вызывающий боль крик ребенка доходит до ушей матери, в их груди сразу появляется молоко. Подобно тому, как эти крики ребенка связаны с притягиванием и привлечением молока, таким же образом я говорю правду, если перед Всевышним Аллахом раздастся крик, наполненный таким же беспокойством, то Он пробудит его милость и милосердие и притянет их. Затем, еще больше разъясняя, что этот пример матери и ребенка, который он привел, является философией мольбы, в соответствии с чем просить у Бога должно быть особенной чертой человека, и что когда у человека есть такая черта, то Всевышний Аллах являет ему образцы принятия его мольбы. Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Просить является особенной чертой человека, а отвечать на просьбу – особенной чертой Всевышнего Аллаха. А тот, кто не понимает это и не соглашается с этим, тот является лжецом». Пример ребенка, который я привел, прекрасным образом раскрывает философию мольбы.
Всемилостивость и милосердие не являются двумя отдельными атрибутами, так что тот, кто оставляет одно, желая другого, не может получить его. Всемилостивость Аллаха требует создания в нас силы, чтобы мы извлекли обильную милость от Его милосердия. А тот, кто не делает этого, тот является неблагодарным Божьей милости. Слова «Ияка на'абуду» «Тебе одному мы поклоняемся» означает, что мы поклоняемся Тебе с помощью всех тех соответствующих средств и способов, которые Ты даровал нам. Посмотрите, например, на язык, который создан из кровеносных сосудов и мышц. Хазур поясняет, язык сотворен из кровеносных сосудов и мышц и обладает особенностью выделять слюну. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Если бы он не был создан таким, то мы не могли бы говорить. Хазур поясняет, если язык стал сухим, то человек не может говорить. Если какая-то его мышца пострадала, то он не может шевелиться. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Для мольбы дарован такой язык, который может раскрывать мысли сердца. Если мы никогда не используем язык для мольбы, то это является нашим несчастьем. Есть много таких болезней, которые, если они затронут язык, язык внезапно прекращает выполнять свои функции до такой степени, что человек становится немым. Каково же милосердие Аллаха, даровавшее нам язык? Также, если произойдет какое-то изменение в структуре ушей, то ничего не будет слышно. Таково же и состояние сердца. Если его постигает какая-то болезнь, то вложенные в него состояние смирения и покорности и способности думать и размышлять, то почти все они становятся бездействующими. Посмотрите на безумных, на то, как их органы становятся бездействующими. Разве нашей обязанностью не является ценить эти милости, дарованные нам Богом? Если мы оставляем бездействующими те силы и способности, которые Всевышний Аллах даровал нам по своей совершенной милости, то мы, несомненно, являемся неблагодарными Божьей милости. Так что помните, если возносится мольба, оставляя при этом в бездействии свои силы и способности, то такая мольба не может принести никакой пользы. Хазур поясняет, то есть, если мы не будем обращать внимание на те силы и способности, которые даровал нам Аллах и повелел использовать их и молиться, то мольба не принесет никакой пользы. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Поскольку, если мы не использовали бы первый его дар, то как мы можем сделать полезным и пригодным для себя другой его дар? Затем, рассказывая о том, что в законе природы существуют примеры принятия мольбы, обетованный Мессия мир ему изрекает. Дело в том, что в законе природы существуют примеры принятия мольбы. Во все времена Всевышний Бог не спасает живые примеры этого. Поэтому Он научил нас мольбе, «Ихдина сират аль-мустаким, сират аль-ладина анамта алейхим». Веди нас путем прямым, путем тех, которых осенил Ты благодатью. Это является желанием и законом Всевышнего Бога, и никто не в состоянии изменить это. И в мольбе «Ихдина сират аль-мустаким» содержится мольба о том, чтобы Ты помог нам усовершенствовать и завершить наши дела. Размышляя над этими словами, становится ясно, что, судя по всему, в этом содержится явное указание на повеление возносить мольбы. То есть содержится учение о том, чтобы просить наставления на прямой путь. Но перед мольбой «Ихдина сират аль-мустаким» «Веди нас путем прямым» находятся слова «Яка на'абуду ва яка настаин». Тебе одному мы поклоняемся и к Тебе одному взываем о помощи, который сообщает нам о том, чтобы мы извлекли из них пользу. Таким образом, для прохождения этапов прямого пути надо просить помощи у Бога
использует свои здоровые силы и способности. То есть, забота об очевидных средствах является необходимой, а тот, кто оставляет ее, является неблагодарным Божьей милости. Затем обетованный Мессия мир ему изрекает: есть очень много таких болезней, которые в том случае, если они затрагивают язык, он утрачивает свои функции. Хазур поясняет, этот пример уже приведен выше. Обетованный Мессия мир ему продолжает: это то, что касается его атрибута рахимият, милосердие. Также он вложил в сердце состояние смиренности и покорности, и он даровал силы думать и размышлять. Так что помните, что если мы взываем с мольбой, оставляя незадействованными эти силы и способности, то такая мольба не принесет никакой пользы и окажется недейственной. Потому что если не использован первый дар Бога, то как можно получить пользу от другого его дара? Поэтому слова «Яка набуду», «Тебе одному мы поклоняемся», находящиеся перед словами «Ихдина сират аль-мустаким», «Веди нас путем прямым», сообщает нам о том, что мы не испортили и не оставили в бездействии дарованные тобой силы и способности. Помните, что особенность рахманията, всемиловости, заключается в том, чтобы делать человека способным к извлечению изобильной милости из рахимията, милосердия. Поэтому Всевышний Бог изрек: «Призывайте меня, я отвечу вам». Это не просто слова, более того, этого требует человеческое благородство. Просить является особенным свойством человека. И тот, кто не является ищущим ответа на свою просьбу, тот является несправедливым. Мольба является таким дарующим наслаждение состоянием, что я не могу найти слова для того, чтобы объяснить, каким наслаждением и удовольствием она является. Это можно узнать, только испытав это наслаждение. Короче говоря, самым первым и необходимым из обязательных условий для вознесения мольбы является совершение благих дел и твердая вера. Потому что тот человек, который не исправляет свои вероубеждений и не совершает благих дел, и при этом возносит мольбы, словно испытывает Бога. Дело в том, что мольба «Ихдина сират аль-мустаким», «Веди нас путем прямым», имеет целью то, чтобы Бог совершил и сделал совершенными наши дела. И затем, сказав «Сират аль-ладина анамта алейхим», «Веди нас путем прямым», путем тех, которых осенил ты благодатью, он еще больше разъяснил, что мы желаем пути того наставления, который является путем общины, осененных его благодатью, и желаем спасения от пути группы тех, которые вызвали гнев, и которых по причине совершения ими порочных дел постигла Божья кара. И сказав «Аддалин», заблудший, он научил нас мольбе: защити нас таким образом, чтобы мы не оказались в заблуждении без твоей защиты. То есть, защити нас также от того, чтобы мы не остались без твоей защиты, и от того, чтобы мы не остались без извлечения пользы от твоего атрибута всемилостивый, и вследствие этого не стали неизвлекающими пользу из твоего атрибута милосердный, и таким образом остались лишенными твоей помощи, милосердия, милости и стали заблудшими. И сказав слово «далин», он обратил к этому наше внимание. А затем, опровергая утверждение мирских людей о том, что нет никакой пользы от рыдания и плача перед Аллахом, обетованный Мессия мир ему изрекает: некоторые люди считают, что из-за рыдания и плача перед Аллахом ничего не получается. Это мнение является совершенно ошибочным и ложным. Такие люди не веруют в существование Всевышнего Аллаха и в его могучие атрибуты и власть. Если бы они обладали истинной верой, они не имели бы смелости говорить такое. Когда какой-либо человек приходит ко Всевышнему Аллаху и, стоя перед ним, обращается к нему со своим покаянием, то Всевышний Аллах всегда оказывает ему свою милость. Кто-то совершенно верно сказал:
что за страстно любящий, на которого даже не смотрит его возлюбленный? О Господин, истинной боли нет, поскольку есть врач, исцеляющий ее. Хазур объясняет, то есть в тебе нет истинной боли, а врач есть. Значит, ты должен создать в себе истинную боль, чтобы Всевышний Аллах услышал твою мольбу. Обетованный Мессия мир ему продолжает, Всевышний Бог желает, чтобы вы пришли к Нему с чистым сердцем. Единственным условием для этого является то, чтобы вы сделали себя соответствующими этому состоянию. Хазур поясняет, то есть действуйте согласно приказу, они должны слушать меня. Обетованный Мессия мир ему продолжает, и создайте в себе те истинные преобразования, которые делают человека достойным стоять перед Всевышним Богом, то есть обращаться к Нему с мольбой. Я говорю истину, что у Всевышнего Бога есть поразительные способности, и в Нем есть неограниченная милость и благословение. Но для того, чтобы видеть их и обрести их, создайте в себе взор любви. Если есть истинная любовь, то Всевышний Аллах принимает многие мольбы и оказывает помощь и поддержку. О том, каким должен быть человек, чтобы обрести любовь Всевышнего Бога, в результате чего Всевышний Бог принимает мольбы и являет свое приближение, обетованный Мессия мир ему изрекает. Но для этого есть одно условие, чтобы была любовь и искренность по отношению ко Всевышнему Богу. Любовь к Богу является такой вещью, которая, сжигая низкую жизнь человека, делает его новым, очищенным человеком. И после этого он начинает видеть то, чего раньше он не видел. И он начинает слышать то, чего раньше не слышал. Одним словом, Всевышний Бог даровал человеку силу и способности для обретения духовной трапезы Его милости и щедрот, которую Он уготовил для человека, а также способность извлекать из нее пользу. Но если бы Он даровал только силы и способности, но не было бы средств для их использования, то это тоже было бы своего рода изъяном. Или если бы были средства, но не было бы силы и способностей, то какая была бы польза от этого? Однако это не так, такого нет. Он предоставил и силы, и способности, а также и средства. Так, например, с одной стороны, Он создал средства для изготовления хлеба, а с другой стороны, Он даровал глаза, язык, зубы и желудок. И Он сделал так, чтобы функционировали печень и желудок. И Он сделал работу всех этих органов, зависящей от пищи. Если никакая пища не входит в желудок, то откуда появится кровь в сердце? Из чего может образоваться хилус? Хазур поясняет, то есть как может образоваться часть той очищенной пищи, которая попадает в кровь. Обетованный Мессия мир ему продолжает. Также Он в первую очередь оказал милость, ниспослав святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и даровав ему такую совершенную религию, как ислам, и Он назначил его печатью пророков, и даровал ему такую совершенную книгу, как Священный Коран, являющийся печатью всех книг, и после которой до судного дня не будет никакой новой книги, и никакой новый пророк не принесет нового шариата, закона Божьего. При этом, если мы не используем наши силы и способности размышлять и думать, и не делаем шага навстречу ко Всевышнему Богу, то какой большой ленью, беззаботностью и неблагодарностью это является. Поразмышляйте над тем, насколько подробно Всевышний Аллах уже в самой первой суре сообщил нам о пути милости. Хазур поясняет, то, что Всевышний Аллах даровал нам святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы мы следовали его примеру, является путем получения пользы для человека. И Он даровал нам такую книгу, как Священный Коран, для того, чтобы мы следовали этой книге. Как изрек обетованный Мессия мир ему, Всевышний Аллах уже в самой первой суре, то есть в суре Аль-Фатиха, подробно сообщил нам о пути милости. Обетованный Мессия мир ему продолжает. В этой суре, которая также называется печатью книг и матерью книг, четко и ясно разъяснено, в чем заключается цель человеческой жизни
и каков путь ее достижения. Слова «Ияка на'буду» словно выражают основную потребность и желание человеческой природы. И то, что эти слова предшествуют словам «Ияка настаин», к тебе одному взываем о помощи, Всевышний Аллах сообщает нам, что, во-первых, для человека является необходимым, чтобы он, согласно имеющимся у него силам, смелости и пониманию, должен стараться и приложить усилия для обретения пути довольства Всевышнего Бога. И затем, после этого, возносить мольбы Всевышнему Богу для успешного завершения этого, и чтобы это стало поучительным примером. Затем, разъясняя то, какие есть способы обретения глубоких знаний об Аллахе, обетованный Мессия мир ему изрекает: «Правда является то, что человек создан слабым, то есть человек является слабым творением. Он ничего не способен сделать без милости и щедрот Всевышнего Аллаха. Его сущность, все средства его воспитания, его жизнь полностью зависят от милости Всевышнего Аллаха. Глупцом является тот человек, который гордится своим умом и знаниями, или богатством и имуществом, потому что все это является даром Всевышнего Аллаха. Откуда он получил это? Для вознесения мольбы крайне необходимым является то, чтобы человек думал и размышлял о своей слабости и недостатках. Чем больше он будет размышлять о своей слабости, тем больше он будет находить себя нуждающимся в помощи Всевышнего Аллаха. И таким образом в нем появится своего рода страсть для вознесения мольбы. Это подобно тому, как когда человек испытывает какую-то беду и ощущает боль и стесненность, то он очень сильно кричит, взывает о помощи и просит другого человека помочь ему. Таким же образом, если он будет размышлять о своих недостатках и ошибках и все время находить себя нуждающимся в помощи Всевышнего Аллаха, то его обеспокоенная душа, наполненная страстью и болью, будет припадать к порогу Всевышнего Аллаха и будет кричать и призывать его: «О мой владыка! О мой владыка!» Вглядитесь в священный Коран с глубоким пониманием, и вы поймете, что уже в самой первой суре Всевышний Аллах научил следующей мольбе: «Ихдина сират аль-мустаким, сират аль-ладина намта алейхим, гойруль магдуби алейхим, валазалин». «Веди нас путем прямым, путем тех, которых осенил ты благодатью, не тех, которые вызвали гнев, и не заблудших». Мольба может быть всеобъемлющей только в том случае, когда она содержит в себе все пользы и выгоды, и она защищает от всех убытков и вреда. Так что в этой мольбе искомыми являются все самые лучшие пользы, которые могли и могут быть. И эта мольба является защитой от того, что приносит наибольший вред, который губит человека. Так что всегда надо помнить, что мольбы, содержащиеся в этой суре, являются не мирскими мольбами, а мольбами для укрепления веры. Так что прежде всего мы должны молиться о защите своей веры. Когда человек так делает, то для него открываются двери приближения ко Всевышнему Аллаху, и тогда все остальные мольбы принимаются сами по себе. Еще больше разъясняя это, и то, что основной является мольба об укреплении веры, и о том, что это и является способом обретения приближения ко Всевышнему Аллаху и принятию молитв, обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне, то есть принимаю покаяние кающегося». Это обещание Всевышнего Бога объявляет законным то признание, которое приносит ему кающийся человек с чистым сердцем. Если бы от Всевышнего Бога не было бы такого рода объявления, то тогда принятие покаяния было бы трудным делом. Результатом признания, совершенного с чистым сердцем, бывает то, что затем Всевышний Бог тоже выполняет все свои обещания, которые Он дал приносящим покаяние. И с того же времени, когда человек признается в том, что я буду оберегать себя от всех грехов и буду отдавать предпочтение вере перед миром, в его сердце начинает появляться свет. Самым великим из всех путей обретения приближения ко Всевышнему Аллаху и принятия мольбы, о которых сообщил нам Аллах, является намаз.
Обетованный Мессия мир ему изрекает об этом: основной целью и сутью намаза является только мольба. И вознесение мольбы полностью соответствует закону природы, созданному Всевышним Аллахом. Например, обычно мы видим, что когда ребенок плачет, кричит и проявляет беспокойство, то его мать, будучи обеспокоена этим, кормит его молоком. Между божеством и человеком существует такого же рода связь, но этого не может понять каждый человек. Когда человек припадает к порогу Всевышнего Аллаха и с крайним смирением, скромностью и покорностью предоставляет перед ним свое положение и просит у него то, в чем он нуждается, тогда пробуждается страсть щедрости Бога, и такому человеку оказывается милосердие. Молоко милости и щедрости Всевышнего Аллаха тоже требует своего рода рыдания, поэтому надо предстать перед ним с глазами, наполненными слезами. Месяц Рамазан, когда большинство людей обращает свое внимание к мечети, и по милости Всевышнего Аллаха, они уделяют большое внимание совершению коллективной молитвы. И в это время они должны также уделять внимание совершению дополнительных молитв. И особенно мы должны возносить такие мольбы, которые сделают нас отдающими предпочтение религии перед миром и обретающими приближение ко Всевышнему Аллаху. В первую очередь мы должны возносить именно такие мольбы, а мирские мольбы следует возносить позже. И в этом случае Всевышний Аллах сам удовлетворит наши мирские нужды. Сейчас я представлю вашему вниманию одну мольбу Хазрата Обетованного Мессии мир ему, которую следует возносить особенно в эти дни Рамазана, чтобы мы смогли обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. Он обращался ко Всевышнему Аллаху со следующей мольбой: «О Владыка всех миров, я не в состоянии благодарить Тебя за все Твои благодеяния. Ты всемилостивый и самый щедрый. И Твои благодеяния, оказываемые мне, не иссякают. Прости мне мои грехи, чтобы я не погиб. Внуши в мое сердце истинную любовь к Тебе, чтобы я обрел жизнь. И скрой мои недостатки, и позволь мне совершать такие дела, которыми Ты будешь доволен. Посредством Твоей щедрой сущности я прошу Твоего убежища от того, чтобы Твой гнев не обрушился на меня. Окажи свое милосердие и защити меня от бед этого мира и будущей жизни, ибо всякая милость и щедрость только в Твоих руках. Аминь». Дай Аллах, чтобы мы поняли смысл обращения к Аллаху с мольбами. Пусть этот Рамазан сделает нас из числа тех людей, которые укрепляют свою веру, и чтобы затем мы оставались твердо стоящими на этом. И пусть Он сделает нас из числа тех, которые слушают повеления Всевышнего Аллаха и действуют согласно им, и отдают предпочтение довольству Всевышнего Аллаха перед любым своим делом. Пусть наши дела будут полностью соответствующими довольству Всевышнего Аллаха, и пусть наша вера укрепится еще больше, чем она была раньше. И пусть в нас появится истинная любовь ко Всевышнему Аллаху, и пусть Всевышний Аллах спасет нас от бедствий этого мира и будущей жизни. Аминь. После пятничной молитвы я проведу за покойную молитву Джаназа Гаиб по двум покойным в отсутствии их тел. Имя первого из покойных — господин Раджа Галиб Ахмад. Он был давним служителем общины. Он был известным поэтом и писателем и был очень образованным человеком. Он служил в государственных учреждениях, занимал пост председателя государственного учреждения Пенджаб Текстбук. Он скончался 4 июня 2016 года в Лахоре в возрасте 88 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он родился в 1928 году в городе Гуджрат. Его отец, господин Раджа Али Мухаммад, был сподвижником обетованного Мессии, мир ему. Его отец принес обет верности в 1905 году. В Кадьяне его отец удостоился служению общине на посту Назир Мал и Назир Аля. Его деда звали Малик Баракат Али. Хазрат Малик Абдурахман Хадим Халиди Ахмадият был его дядей по матери. Среднее образование он получил в Лахоре.
Затем в Кадьяне он получил среднее специальное образование. После этого он получил магистерскую степень в области психологии в Лахорском государственном университете. Он был отличником и всегда занимал первые места в университете. Он был авторитетным человеком в обществе писателей и критиков и был уважаемым поэтом и мыслителем. Его поэмы и статьи публиковались как на урду, так и на английском языке. Они издавались как в газете «Аль-Фазл», так и в других местных и международных изданиях. Свою трудовую деятельность он начал в военно-воздушных силах. Затем, в 1952 году, он перешел на работу в Министерство образования Пенджаба. Там он занимал различные высокие посты. К примеру, он был генеральным секретарем, а также главным контролером по вопросам среднего специального и высшего образования в Пенджабе. Кроме этого, он занимал такой же пост в Саргаде. Также он был председателем государственного учреждения Пенджаб Текстбук в Пенджабе. Он был советником Министерства образования в Пенджабе, и вместе с этим в течение длительного времени он служил общине. Он служил общине в качестве генерального секретаря и секретаря по образованию в городе Лахор. Кроме этого, он занимал и другие посты в общине. В 1974 году он удостоился возможности от имени общины писать статьи, письма и пресс-релизы в различных газетах. С 1992 по 1997 годы он был директором фонда Фазли Умар. С 1974 по 1985 годы он был заместителем президента фонда Насир. Он был правдивым и мягкосердечным человеком. Он имел крепкую связь с халифом времени. Он всегда относился ко всем органам общины с большим уважением. Пусть Всевышний Аллах простит его и возвысит его степенями в раю. Он не имел детей и удочерил одну девочку. Пусть Всевышний Аллах одарит ее терпением. Амин. Имя второго покойного, по которому будет совершена заупокойная молитва, господин Малик Мухаммад Ахмад. Он скончался 6 мая 2016 года. Он был вакф зиндаги. Заупокойные молитвы по этим двум людям должны были быть совершены мной еще на прошлой неделе. Однако по некоторой причине они не были совершены. Он был сыном сподвижника обетованного Мессии мир ему, хазрата шейха Фазиля Ахмада Батальви. Он имел крепкую связь с общиной и с институтом Ахмадийского халифата. Он был преданным, любящим и повинующимся человеком. Он всегда наставлял своих детей проявлять эти качества. Он был добродушным, общительным и кротким человеком. Он всегда по-доброму и с сочувствием относился к своим родственникам. Всю свою жизнь он обеспечивал многие семьи. Он брал на себя плату за обучение многих детей. Он прекрасно выполнял эту свою обязанность вплоть до своей смерти. Он был одним из 5000 первых жертвователей муджадидов фонда Вакф Джадид. Он с открытым сердцем принимал участие в строительстве мечетей и в других мероприятиях общины. В Рабве он подарил общине один из участков своей земли. 20 октября 1945 года он посвятил свою жизнь служению исламу и Ахмадияту. До этого он работал на мирских должностях. После своего посвящения он переехал в Рабву, где с 1949 по 1955 годы служил в офисе общины по строительству. С 1955 по 1968 годы он служил на посту супредента в офисе Вакалит Табшир. С 1969 по 1982 годы он служил заместителем главы учреждения Аманат. В 1985 году он вышел на пенсию. Тем не менее, он вновь продолжил свое служение общине до июня 1989 года. С 1986 по 1989 годы он служил на посту заместителя вакиля учреждения Таамилю Танфис. В целом, он служил общине в течение 47 лет. Затем он переехал к своим детям в Германию. Он много молился, изучал священный Коран и имел обширные знания в области изучения книг обетованного Мессии мир ему. Он был муси. Он оставил 2 сыновей и 4 дочерей. Наш миссионер, господин Лайк Тахир, является его младшим братом. Его сын Махмуд служит здесь, в офисе Аль-Фазл Интернешнл. Пусть Всевышний Аллах простит его и помилует. Пусть Всевышний Аллах одарит его детей и потомство искренней,
преданные крепкой связью с общиной и с институтом Ахмадийского халифата. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله